Добрый день, меня зовут Николай. Я сегодня проведу у вас тренинг по конфликтологии и по способам разрешения конфликтов. Ну, ситуация такая достаточно употребимая, достаточно часто встречается. Заходи, стульчик только принеси. Подожди. Ладно, я тоже двигаюсь. А куда я попал? Потом всего же взять. Уже конфликт. Еще раз представлюсь, меня зовут Николай. Сегодня я проведу у вас тренинг. Спасибо. Проведу тренинг по конфликтам, по разрешению конфликтов, по способу избегания от них, ну и так далее. В общем, все вот эти будет. Для начала давайте рассмотрим, как люди между собой общаются. То есть мы возьмем, скажем так, вот человек А у нас есть. Вот человек Б. Между ними какого рода происходит коммуникация? Ну, то есть, казалось бы, достаточно просто все. Вот. Кажется так. На самом деле далеко не так. Дело в том, что люди, по сути своей, это достаточно сложные животные, достаточно сложно организованные все. То есть здесь на самом деле идет вот такая схема. Смотрите. Вот это вот мы зачеркиваем. То есть что здесь я нарисовал? Смотрите, вот объект А, ну то есть человек, скажем так, Алевтина, Аня, не знаю, вот Борис, предположим. Они между собой общаются, и, соответственно, прежде чем им общаться, им нужно сформулировать мысли свои. То есть они сформулировали мысли вот на этой стадии. Дальше идет блок кодирования. То есть мы все выражаем мысли свои в виде слов, в виде жестов каких-то, ну то есть кодируем информацию. Потом у нас идет канал передачи информации. Здесь вот. То есть это что может быть? Это может быть телефон, это может быть личное общение, это может быть общение по интернету. Ну и так далее, так далее, так далее. На любой из вот этих стадий, скажем так, соответственно, мы закодировали вот эту информацию, передали ее по каналам передачи информации. Человек раскодирует эту информацию, то есть он воспринимает ее. Ну, то есть нашу мысль донесен, но он воспринимает в виде каких-то образов, символов и так далее, и так далее. Вот здесь вот на этой стадии, ну, скажем так, на стадии кодирования, что на нас может воздействовать? Как вы думаете? Ну, то есть каждый, естественно, кодирует информацию по-своему. Кто-то говорит одними словами, кто-то другими словами. Эмоции могут на нас воздействовать? То есть сюда пишем эмоции. Дальше. Елена. Проходите. Я не подготовилась, перевернуть. Я уже перевернул. Хоть из части. А там так удобно. Это уже твои проблемы. Вот как-нибудь потеснитесь с кем-нибудь. Холодно будет. Айгуль. Мы чуть-чуть сейчас, буквально, на микро Продолжаем. На этой стадии эмоции могут воздействовать? Могут. Дальше разница культур. Как вы думаете, воздействует? Ну, то есть кто-то привык выражать мысли сдержанно, кто-то привык очень эмоционально, как, например, итальянцы, они руками машут и так далее, и так далее. То есть разница культур, так? Ну, я РК пишу. Уровень воспитания. То есть кто-то говорит вот так вот, а кто-то говорит цивилизованным литературным языком. То есть уровень воспитания. Дальше. Вот смотрите, вот эти факторы, которые воздействуют вот здесь вот, на стадии кодирования. Дальше смотрим. Канал передачи информации. Мы говорим по телефону. Параллельно вклинивается в разговор, скажем так, ну вот, сейчас это маловероятно с сотовыми, а раньше достаточно часто было, когда вот ведешь междугородние переговоры, линии друг на друга накладываются, ты пытаешься что-то донести человеку, а там какая-то тетка решает, а ты огурцы закатала? То есть это слышно в трубке. Каналы передачи информации. Соответственно, помехи, вот они у нас, на стадии передачи информации. Естественно, они влияют на уровень нашего восприятия. Дальше.
Мы послали эмоциональный посыл, он закодирован у нас, пошел к другому человеку. Другой человек раскодирует. Опять же, те же самые факторы. Эмоциональность, разница культур, уровень, ну скажем так, развития человека. В итоге что получается? Человек хотел сказать одно, а сказал совершенно другое. Точнее, не сказал совершенно другое, его восприняли совершенно по-другому. Здесь может возникнуть, ну скажем так, недопонимание. Это я к чему начинал вот эту тему, чтобы понятна была схема коммуникации между людьми, потому что она является основой конфликтов. То есть недопонимание, как правило, приводит к таким последствиям. Теперь, чуть ниже, это отчеркиваем. Вот смотрите, у каждого из вас в жизни были конфликты, всегда. У каждого человека, нет такого человека, который ни разу не конфликтовал ни с кем. Как заканчивались ваши конфликты? Ну, вот я хотел бы примеры. Ну, приходили к компромиссу. Были ли у вас конфликты, когда вы разругивались вдрызг? И при этом каждый уходил обиженный, каждый уходил расстроенный, и общей цели не достигнуто было. Так, один вариант рассмотрели. Теперь дальше. Были ли у вас конфликты, которые приводили, ну, скажем так, к синергетическому скачку, когда вы вместе выясняли недопонятки какие-то, и потом приходили к такому общему, хорошему выводу и к общим решениям? Были. Вот, здесь мы приходим к двум основным типам конфликта. Это конструктивный конфликт и деструктивный конфликт. То есть конфликт деструктивный, он приводит полностью к разбиванию отношений между людьми, он приводит, к хорошим результатам он не приводит, он приводит только к агрессии. Конфликт конструктивный, он наоборот приводит, скажем так, к росту какому-то, к взаимопониманию и так далее, и так далее. Основная наша задача из деструктивного конфликта перевести в стадию конструктивного конфликта, то есть чтобы мы могли что-то решить. Соответственно, когда люди знают, как с ними бороться, с конфликтами, как ими управлять, им намного проще перевести в конструктивную стадию. Ну вот вариант, скажем так, с клиентом. Пришел у вас клиент, на вас наорал, вам испортил настроение, бывает достаточно часто, да? Да. Эмоционально человек, он отреагирует достаточно жестко. Он сперва начнет эмоционировать, и в принципе, если бы не производственные и внутрифирменные корпоративные ограничения, то это кончилось бы швырянием плитки друг друга, правильно? То есть, что получилось? Вы расстроены, вы сорвали себе психику, вы эмоционировали очень сильно, приходите, плачете, например, или пьете чай, или валерьянку горстями, таблетки пьете. И клиент уходит, у него лояльность к фирме на ноль сошла, то есть он фактически, да я ненавижу весь день кофе, вот такая реакция идет. В данном случае, в случае деструктивного конфликта, мы получили крайне вредную для фирмы вещь. То есть мы получили отрицательную лояльность, мы получили отрицательный имидж, мы получили сорванную психику. Отсюда мораль. Любые производственные конфликты должны быть только конструктивными. И вот именно на это наш тренинг сегодня и нацелен. То есть мы вот будем стараться переходить к конструктивному решению конфликтов. Потом дальше. Какого типа бывают конфликты? То есть это бывают трудовые конфликты. Ну, то есть когда кому-то что-то недоплачивают, недополучают, условия труда не устраивают. Потом бывают производственно-технологические. Ну, к вашей фирме это не относится, скажем так, это... Да. То есть там могут быть какие конфликты? Ну, скажем так, погрузчик не достает до самого верхнего уровня. Об этом говорится, но как бы это все забывается. Компьютер тупит, почему к ним относится? Но это больше технологические. К ним же относятся экономические конфликты, вас это, как правило, тоже не касается. Это конфликты между руководством фирмы о путях распределения прибыли, скажем так, о путях дальнейшего развития. И административно-управленческие, вот это вас может касаться. То есть что происходит у нас? Здесь кто-то недоволен, например, стилем руководства. Ну, бывает достаточно распространенная вещь. А кого-то наоборот это устраивает, кто-то считает, что нужно еще жестче гайки закрутить. Потом кто-то графиком может быть недоволен. И то есть это конфликты, как правило, вертикально направленные. Ну, то есть иерархия власти. Дальше социально-психологически это общие
общепринятые конфликты, то есть достаточно распространенные, они присутствуют везде, эти конфликты. Теперь переходим к следующей такой теме, это наполнение конфликтов. То есть бывает качественное и количественное наполнение. Вот давайте рассмотрим. Есть два типа конфликтов, личностно ориентированные и проблемно ориентированные. Конфликт личностно ориентированный – это конфликт между людьми. То есть здесь, как правило, идет, ну скажем так, разбираются позиции, но не интересы. Вот здесь хотелось бы поиграть. Кто у нас возьмет роль, скажем так, конфликтующего, недовольного человека? Привет. Ну вы что? А Ксюшки? Ну ладно, у нас есть ребенка. Да, кстати, да. Давай, Это давай. классно. Ты конфликтующая? Да. Кабинком. Че это? Ребенка конфликтующая, Кабил продавец. Поехали. Так, смотрите, у вас задача наехать на него лично. Нет, давайте тогда Ты я. мне не нравишься. Нет, стоп. Вы как покупатель наезжаете лично на продавца. То есть ваш уровень не соответствует этому магазину. Ну, вот так вот. Ваша задача, ну, скажем так, отвечать, как будто, как бы сформулировать это, переводить это в проблему. То есть в решение проблемы. Она наезжает лично на вас, а вы отвечаете, как будто вас это лично не касается, вы видите только решение проблемы в этой ситуации. Давайте попробуем. Ну давай разнотон. Пацаны мне, да? Или доставку не вовремя привезли. Ну все подряд, короче. Ребят, любая тема, это не принципиально. Как будто первый день здесь. Да блин, столько всяких этих, что я не знаю. Надо все давай сразу. Ну все, и сразу все на него. Доставка не вовремя. Ну давай еще ты с будешь знакомым. продавцом, а я буду наезжать. Нет. Молодой человек, почему вот я вот у вас покупала плитку, как бы все нормально мне привезли, а она вообще не соответствует тому, что представлено на... Секундочку, теперь давайте вставим фразу. Вы что, в этом совсем не соображаете? Вставляйте. Ну я еще не договорила, что? Нет, пойдет, нормально. Вот. Не соответствует тому, что представлено на вас на образце. Вы что, почему вы даете мне неверную информацию? Фразу вставляем. Совсем что ли? Нет, немножко не так. Хорошо. Вы вообще никудышный продавец. Отлично. Вы должны просто, я не знаю, знать, Это надо быть Она злой, не да, чтобы такая не говорить. просто Сейчас так. на тебя, подожди, сейчас разойдусь. Сейчас я разойду. То есть вы наезжаете лично на продавца. Да я поняла. Не пинай мне по стулу. Вы что, не знаете, что у вас на складах творится? Вы не знаете, что у вас не тот тон? Вас что, плохо учили этому? Вообще, почему вы здесь работаете, если вы не соображаете? Да. Почему вы не проверяете отгруженный товар? Так, а теперь отвечай. Меня так наездили. Ну так и есть, так оно и есть. Так, а теперь решаем проблему. С вашей стороны вы как будто и не слышали то, что она сказала, что вы не подходите к этой должности, что вы плохо понимаете покупателей, лично вы. Решайте проблему. Мы как бы можем решить то, что вот не соответствует, мы можем как бы заменить ваш товар. Вы не переживайте, все будет хорошо. Мне нужен вот именно вот тот товар, вот именно того цвета. Давайте несите мне плитку, показывайте мне, что она именно такая же, которая на стенде. И бегом, что вы такое неповоротливый? Что делаете? Ну-ка быстро, я тут не собираюсь свое время терять. Личка. Молодой человек, Поддержка моя. Елена Валерьевна! проблема. Если вы не знаете а свою работу, идите на склад грузчиком работать. Что Какого именно?